Блэк Ананда – это аромат, который, в принципе, носит немного другое направление. Это, опять-таки, белые цветы, то, что любят французы. Вот. Основными компонентами являются, опять-таки, букет белых цветов. Это гордения, это тубероза, это жасмин. И в контрасте со сливой. Вот. Слива ярко слышна в верхней ноте. И потом идет роскошный белый букет белых цветов. Эти белые цветы, они роскошно звучат в холодное время года. А летом, весной, как вечерний вариант, он действительно очень стойкий. Он звучит как духи. Он роскошный, дорогой, богатый. Слива дает такое сочное звучание. Плюс букет белых цветов. Зимой это может как дневной вариант быть, потому что прекрасно сочетается аромат с холодным воздухом. Он дорогой, именно французский красивый парфюм. Thank you.